Московское время 16 часов 2 минуты. Добрый день, уважаемые слушатели. У микрофонов Аина Коган. Ближайшие 4 часа мы с вами проведем вместе. У нас, как всегда, программа насыщенная. Масса хорошей музыки, записи, а, а также гости. И поэтому, естественно, так сказать, эфир будет немножко корректироваться. И сразу же я начну с того, что у меня сегодня в гостях очень интересные люди. Это профессор Илья Политаев из Канады и арт-директор и музыковед Тамара Айзикович, с которыми мы будем говорить о Пятом международном фонуре, форуме «Импровизация как мышление и творчество», который вот в эти дни как раз проходит. Дело, которое, я думаю, вам не очень известно, уважаемые слушатели. Поэтому я надеюсь, что и Тамара, и Илья нам расскажут много интересного. Здравствуйте, Тамара. Здравствуйте, Илья. Здравствуйте. Тамара, ну вот к вам первый вопрос, как к музыковеду, как коллега к коллеге. Что это за форум? Когда, где проходит? Каковы цели и задачи? И вот у нас Илья Полетаев, своеобразный рояль в кустах. Почему он у нас сегодня э, таким важным гостем присутствует? Прошу вас. Этот форум уникальный по э, своему значению, потому что он проводится для преподавателей Москвы, для тех, кто работает в музыкальных школах, колледжах, консерваториях, высших учебных заведениях. Это очень важный момент, потому что в академической музыке э, импровизация э, очень э, мало развита в России, она, надо сказать честно, развита мало и в мире, но в России этим практически не занимаются. В России развита джазовая импровизация, но это недостаточно, потому что импровизация чрезвычайно важна для развития творческих способностей людей и творческих способностей музыкантов. Поэтому мы и такое э, такой форум, который назвали «Импровизация как мышление творчества», потому что Импровизация ⁇ это результат и вдохновения, и это результат активной мыслительной работы, и процесс, открывающий новые творческие горизонты, и порожден он известной потребностью человека в эстетическом самовыражении. Поэтому значение этого фестиваля... В целом и в частности в плане методики овладения конкретными форумами импровизации различными стилями чрезвычайно важно. Нужно сказать, что мы устраиваем этот форум, его устраивает Московский методический центр при Департаменте культуры, при поддержке Дома композиторов и даже при поддержке, при поддержке Оркестра музыка Вива и даже при поддержке Американского посольства. У нас в гостях четыре гостя из Америки и Канады. Первый уже выступил, это было 24 октября, блистательное выступление Роберта Левина, профессора Гарвардского университета. Да-да-да. Между прочим, мы писали концерт, и у нас была прямая трансляция, когда он играл, и мы брали у него интервью. Потрясающий человек. Вот я вас, извините, перебила. Большой специалист по Моцарту. Вот я думаю, что не только на меня, на всех он произвел такое впечатление достаточно сильное. Простите. Да. да и вы знаете ведь самое первое выступление было не в зале Чайковского, который вы транслировали. Первое выступление было в Доме композиторов, и это был первый день нашего международного форума. Роберт Левин выступал три с половиной часа. Боже. Он давал огромный мастер-класс, и он давал лекцию с показом рукописей Моцарта, по которым он играл, импровизировал. Он рассказывал о том, как надо играть Моцарта, и очень многое было абсолютно новым для наших преподавателей. При том, что у нас очень талантливый дети, и он это отметил, но тем не менее он отметил и не совсем четкий четкое понимание того, как нужно играть Моцарта. С его точки С зрения. С его точки зрения, да, да. да. Но он считается одним из крупнейших специалистов по Моцарту в мире, поэтому мы к нему можем прислушиваться. Очень яркий и талантливый человек. Так. Дальше. Но он не единственный, яркий и талантливый, который присутствует на форуме. К нам приезжает сегодня, вот они прибывают, чтобы начать свое участие в форуме. Известный канадский джазовый пианист Брайан Диккенсон. Он заведует джазовым фортепианным отделением Хамбер Калледж э, в Торонто. Хамбер Калледж это такой мини-беркли. Uh -huh. Он известный пианист, он лауреат двух премий Джуна, это канадская Грэмми. И он композитор года. И второй человек – это Дариус Терефенко. Он из знаменитой школы Eastman School of Music в США. Он является музыковедом, автором учебника, пианистом джазовым. И, наконец, участник, который, к счастью, смог сегодня быть в вашей студии, это Илья Полетаев, лауреат очень многих международных конкурсов, человек, играющий не только на современном, но и на старинном рояле и на клавесине, человек, игравший в Карнеги-холл, человек, игравший с ведущими мастерами камерной музыки мировой. И э, очень приятно, что он присутствует и на нашем фестивале. Он дает также огромный мастер-класс, это будет завтра, по музыке барокко, по методике исполнения музыки барокко, специфике музыки барокко. Э, он дает мастер-класс нашими учащимися, дает большую лекцию и вечером еще будет выступать в концерте вместе с двумя нашими э, гостями, о которых я уже говорила. Ну что ж, если Илья не против, я могу слушателям только добавить, что Илья Полетаев совсем молодой человек, который сегодня, я надеюсь, даст нам маленькую лекцию об импровизации в барочной музыке, это будет его, по-моему, первый опыт, он честно признался, выступление на русском языке. Илья, представьтесь, пожалуйста, еще раз, скажите, как вы очутились в Канаде и что сегодня, то есть какая лекция вот все-таки ожидает всех тех, кому это интересно? Угу. Добрый день. Для меня это огромная честь и огромное событие быть в прямом эфире в Москве, в России. Я здесь родился и жил здесь до 11 лет. Потом я с родителями уехал в Израиль, потом уехал в Канаду. И сегодня фактически первый день моего пребывания в Москве после 20 летнего отсутствия. Спасибо вашим родителям за ваш хороший русский. Я тоже должен их поблагодарить. Русским языком я занимался и продолжаю заниматься. Я много читаю по-русски, но так получилось, что ввиду специфики того, чем я занимаюсь, а именно старинной музыки и, конечно, игрой на современном рояле, помимо этого, но особенно в области старинной музыки у меня абсолютно нет опыта беседы на на русском, потому что очень часто получается так, что и терминология и какие-то определенные понятия просто э, не имеют эквивалентов и э, объяснить их для меня во всяком случае иногда бывает довольно затруднительно, так что ну, заранее прошу прощения. Сегодня первый опыт, пытайтесь. Так, что же ждет завтра на лекции об импровизации в барочной музыке, которые я понимаю у нас не очень-то, ну скажем так, известно, не очень-то в ходу. Я думаю, что вам есть чем поделиться. Ну, вы знаете, я должен сказать, что у меня действительно есть некоторые преимущества перед, наверное, теми, кто просто играет барочную музыку на рояле, так как я долгие годы, начиная с 15 лет, профессионально занимаюсь старинной музыкой, играю на клавесине, играю на старинном фортепиано, и когда нужно, играю басу континью барочный аккомпанемент тоже на, на, на органе. У меня нет органной техники, но я просто как аккомпанемент, это не так сложно. Вот. И так получилось что сейчас я выступаю достаточно много как пианист, но в течение приблизительно 5-6 лет я э, совершенно намеренно посвятил себя исключительно старинной музыке. И когда я жил в Соединенных Штатах и работал там, преподавал в Ельском университете, то мне посчастливилось там работать с самыми разными специалистами в этой области, э, с очень хорошим хором, который исполнял произведения 17-18 века, mm -hmm. э, которым руководил э, английский дирижер Саймон Керрингтон. Mm -hmm. Он э, был э, основателем знаменитой группы King Singers. Потом он, э, после того как как он сам говорит, обнаружил, что новый член хора, э, мать нового члена хора, моложе его, он решил, что пора уходить, он ушел и занялся дирижированием и очень на этом попроще преуспел. Я работал с ним и со многими другими специалистами по игре на барочных струнных инструментах, по вокалу. Вот. И таким образом у меня была возможность познакомиться не только с, собственно, клавесинным, клавирным репертуаром, но и с обширнейшим камерным и вокальным репертуаром барочной музыки. И поэтому я как бы Таким образом, мне удалось войти в, как бы в более широкий круг мышления, более широкий круг э, понятия о выразительности, о музыкальной риторике, о каких-то вырази... приемах, которые э, общие для этого репертуара. И таким образом все это я имею возможность привнести в свое исполнение на современном рояле. А вот скажите сам э, сама тема вот она же связана с импровизацией в барочной да. музыке. Вот вы э, уверены, ведь импровизации не всегда записывались. Вот э, вы уверены, что вот эта импровизация такого типа, она именно была в барочной музыке, или это момент реконструкции, немножко приходится домысливать. Вот как это? Вы знаете, э, это очень интересный вопрос. Дело в том, что э, очень часто бытует такое мнение, что вот есть канонический текст, допустим, который оставил после себя Бах. И мы должны или не должны к нему что-нибудь добавить. То есть как бы процесс украшения торта цукатами. На самом деле это совершенно не так, потому что барочная музыка, она в своей основе импровизационна. То есть она, э, это сам даже нотный текст очень часто это... Э, Записан импровизационный процесс. То есть, естественно, что более сложные произведения э, э, невозможно представить, что они были бы симпровизированы, но сама мелодическая структура этой музыки и те, те процессы, которые ее генерируют, они в основе своей импровизационны. И поэтому для исполнителя важно не только знать, что и когда добавлять, для него также важно, может быть, даже в большей степени, это понимать, что в нотном тексте является основным, то есть что является отправной точкой, а что является как бы импровизационной надстройкой. И вот эта дифференциация между основным и добавленным, которое уже присутствует в записанном тексте, мне кажется, очень важно это уметь чутко слышать и чутко передать в своей игре. И без этого, мне кажется, барочная музыка превращается в какой-то застылый монумент, который, к которому все подходят с благоговением, но без особенной любви, как мне кажется. А как вам кажется, играть барочную музыку надо обязательно на исторических инструментах? Вы знаете, дело в том, что в барочной музыке присутствует э, понятие, которое я могу только передать английским словом, transcribability. То есть, э, сам, то есть... сам материал, он в, в каком-то смысле абстрактен. То есть... Э, Особенно, допустим, во французской музыке, но и в итальянской, и в немецкой музыке того времени, материал, который был написан, скажем, для струнников, мог также быть исполняться певцами. То есть была какая-то удивительная мимикрия. Одни и те же риторические фигуры, обороты, приемы могли быть исполнены и инструменталистами, и вокалистами. И поэтому мне кажется, что, несмотря на то, что очень важно знать технику игры на старинных инструментах и чувствовать, что на них возможно и что выходит за рамки возможностей, и что для них является идиоматичным, а что не характерным. Тем не менее, мне кажется, что вопрос инструментов вторичен. Первично отношение к тексту и отношение понимание тех процессов, которые стоят за тем, что, что до нас дошло. А в вашей лекции вы намерены показать, ну, самые разные возможности импровизации, то есть Обязательно. конкретно, конкретно, да? Обязательно. Есть, есть несколько разных уровней импровизационности, есть несколько разных подходов к импровизации, есть несколько разных, скажем так, отраслей, в которых импровизация непременно нужна. И я собираюсь обо всем об этом рассказать. А, ну что ж, Илья, спасибо вам за маленькую, хорошую лекцию. И если вы не возражаете, я думаю, Тамара меня поддержит, давайте послушаем тот фрагмент, который вы приготовили. Мы услышим фантазию до мажор Карла Филиппа Эммануэля Баха, которую вы играете, по-моему, на э, каком-то старинном инструменте. Нет, это, это современный, современный рояль. Современный... Это современный рояль, но я играю эту фантазию, так сказать, отталкиваясь от тех понятий, которые, э, мне кажется, очень важными для того, чтобы эта музыка жила. Ну хорошо, давайте слушаем. Слушали фантазию до мажор Карла Филиппа Эммануэля Баха в исполнении Ильи Политаевой. Я напоминаю вам, дорогие друзья, что Илья Политаев, профессор из Канады и Тамара Айзикович, арт-директор 5-го Московского международного форума Импровизация как мышление и творчество, сегодня наши гости. Вы знаете, такое исполнение, оно так хорошо иллюстрирует ту краткую лекцию, которую вы сегодня дали радиослушателям Орфея, что мне остается вас только поблагодарить за очень такое действительно понятное исполнение. Вот я, например, поняла, что такое фантазия, что такое импровизация в стиле барокко. Тамара, ну, вам теперь слово, потому что у вас есть что сказать. Я хочу несколько слов сказать о тех учебных заведениях и тех местах, где работает и работал Илья, для того, чтобы у слушателей было более четкое представление о том, какой музыкант к нам приехал. Итак, Илья закончил факультет, музыкальный факультет University of Toronto. И затем... Он закончил также докторантуру в Ельском университете, где и работал в течение пяти лет, а затем получил предложение работать в Шулик School of Music в Монреале. Это школа, высшая музыкальная школа, являющаяся частью Могил University. Я хочу пояснить, что и UFT, University of Toronto, и Могил University входят в двадцатку лучших вузов мира. Это два канадских вуза, которые являются лидирующими в мире в числе других крупных вузов таких как Harvard например или Columbia University или Juliet School и поэтому работать и учиться в таких учебных заведениях очень полезно и очень престижно как вы понимаете и я бы еще добавила если он уже преподавал а всего то человеку 32 года то уж хочется сделать комплимент Илье спасибо вам большое и за талант и за учебу и за преподавание и за все и раскрою секрет он начал преподавать в Еле в 24 года. Всего-то? Всего-то, Всего да. да. Вот. И, и, я хочу дать маленькую справку нашим слушателям о том, что могил University, находящаяся в Монреале, назван по имени знаменитого бизнесмена э, Джеймса Могила из Шотландии, который также закончил Глазго э, университет, когда он, перед тем, как он эмигрировал в Канаду, и он явился основателем Могил университет, поэтому носит его имя. А Шулик School of Music тоже носит имя ее основателя, чтобы не удивлялись. Я хочу только сказать, что Шулик School of Music – это одна из наиболее серьезных и и респектабельных школ э, Канады, там учатся 850 студентов и более 200 профессоров преподают. Это очень крупная, интересная школа, э, преподавать в которой тоже очень почетно. Я хочу сказать следующее о нашем форуме. Наш форум, э, полную программу вы можете найти на сайте www.metod.ru кабинет, кабинет через си, ру. Вход – в течение трех последующих дней, начиная с завтрашнего дня, с 10 утра, 1, 2 и 3 числа, в свободный, поэтому любой желающий может прийти и посетить этот форум. Куда прийти? Куда? Прийти в Союз композиторов, в Дом композиторов. А, у нас есть, конечно, приглашение, у нас входят преподаватели по биджеям, но у нас есть и часть свободных мест для тех, для студентов и для тех, кто захочет, как говорится, прийти и посетить этот форум. Этот форум очень важен. Первые два дня идут мастер-классы и лекции наших гостей из Канады, Америки и наших лучших педагогов из Москвы. 1 числа с 6 до 7 будет концерт гостей нашего фестиваля из Канады и Америки. 3 числа фестиваль молодых импровизаторов в трех отделениях, где выступают дети и молодежь от 10 до 30 лет Прекрасно. из всех почти учебных музыкальных заведений Москвы. И они демонстрируют импровизацию в академических стилях, в джазовых стилях. И даже будут исполнители народной музыки, которые импровизируют. Наше жюри весьма авторитетно. Его возглавляет Анатолий Кролл. В него входит Марк Пикарский. В него входит секретарь Союза композиторов Виктор Якимовский. В него входит три профессора из канадских учебных и американских учебных денег. То, что я вам перечислила. Далию Лифенко Eastman School of Music, Брайан Диккенсон Хамбер Колледж и Илья Политаев из Шулих uh, School of Music. Uh, кроме того, в него входит Александр Осейчук, uh, это профессор uh, Российской Академии Музыки имени Гнесиных, и uh, Граховский uh, Валерий, который известный наш пианист, академический и джазовый, ну и ваш покорный слуга я хочу сказать о том, что мы ждем, это очень важное мероприятие для наших московских преподавателей, и мы ждем всех у нас с радостью и большим удовлетворением. Спасибо. Спасибо Илье Полетаеву, спасибо Тамаре Айзекович. Успехов вам и всего самого доброго.